пожалуйста. На надо, выйти, пацана. Иди сюда, мой друг, я тебе выйти. Подожди секундочку, я доктор. Ой, умер, надо кремировать. А уже. Пацаны, я какую-то бутылочку нашел. Что с ней делать? Мама говорила пить плохо. Что мне с этой бутылочкой делать. У меня еще зажигалка. Выкинь. На, вот, ай, она, она взорвалась. Там огонь был. она на что? Руками. А у меня локи и зопы растут. Мне это всегда мама говорила. Мне мама говорила, что я рукожопик. Она меня еще так называла. Я маленький рукожопик. Я еще какую-то штуку нашел. Она какая-то такая кругленькая. На яблоко похожа. Что мне с ней делать? Съешь. Ладно, попробуем. Что, что, отравленная? Ага. Uh -huh. Пацаны. Ой, фу, бомба. Молота! Молота! Я, я хорошо играю. Я, я просто иногда чуть-чуть солю. -чуть я шалю, я шила. <реклама> Я иногда просто чуть-чуть шалю. Соли? Что ты солишь? Бутерброд? Я шалю. Не солю, а шалю. Я шалю, я шила. Я, я у мамы маленький шалу. Я шалу. Ой, опять бутылка у меня. Выкидывайте. Алла, Алла, Алла. Я захаю осы, майтик. Я, я за, я за, я за бомбу выкидываю. Ты плохой. Я бутылку... Ты бутыл... плохой играть. Мне... Играешь плохо. Ну, ну прости. Мне просто мама говорила, что пить нельзя. Я бутылку выкидывал. Я попал вот... Кидай её спецназовцам. Ладно. На! Ну вот а потом меня кикнули. Всем пока.